случился просто. Вот. Завтрак, я смотрю, парень. Сейчас меня заругает Серега, потому что он уже пошел, а я копаюсь. Я копаюсь, собираюсь. Ну что, иду. Куда деваться? Иду. Просто жуткое. В телефоне и радуюсь. Сейчас надпись выскочила: ваше среднее время за неделю 3 часа 32 минуты за прошлую неделю. Я очень рада, мне это не нужно. Такие сугробы. Как приятно смотреть, когда кто-то работает, но как же трудно чистить снег. Я не иду, у меня маленько горло болит, не хочу простыть, боюсь. Серегу жалко, но вот так сегодня. Заехать невозможно. Ой, кошмар. Просто кошмар какой-то. Ну все, слава богу, сейчас будем заезжать. Так, Не даст с первого раза. нет, она не... А сейчас мы спокойно заедем. Шик, шумек. Погружай тут чуть. Бывают дома. Раньше там ничего не было, так было здорово, а теперь... Разжигаю костер, а собака бегает все время, тревожит фазанов.
Они орут, пищат. Вот я закрыла ворота, и он не может пройти. Все. Так вот костер. Жду ее. Жизнь продолжается. Дом, работа, дом, работа. Но я вам скажу, счастье, что есть работа. Очень тяжело жить без работы. Ну, видите, костер. И я тут села путем. Зима. По поводу работы всем хочу сказать, есть люди, которые ждут пенсию и радуются, что она есть. А мне, как выяснилось, не сидится. И встаю рано, и дел я кучу делаю, и радуюсь, что у меня есть работа. Очень радуюсь. Потому что просто сидеть дома для меня невыносимо. Просто невыносимо. Хотя дел у меня дома немерено. Как-то я не готова еще. Наверное. А так... Все у нас более-менее ничего. Домик светится, милый дом. Ладно, пойду. Я еще не ужинала. Звоню еще приятельнице. Разговариваю с ней по телефону на другой континент. Вот сейчас поговорю и домой побегу. Всем хорошего вечера и доброго настроения. Решил выложить видео с медведем. А звук, как всегда, пропал. Тогда придется пояснить. Этому медведю очень много лет. Мне его подарили, мне было лет 5. Приехал дедушкин брат, дедушка Карп, из Магнитогорска, и привез мне этого медведя. Меня оставили в комнате с ним. Я нашла маленькие ножницы и выстригла всю шерсть вокруг глаз. Я решил, что ему просто неудобно, и глаза плохо видят из-за того, что шерсть мешает. Конечно, здорово попало. Медведь мне всегда очень нравился, ему очень много лет. А связь с родственниками из Магнитогорска, увы, потеряна. Так хотелось бы их найти. Просто как-то бабушка с ним переписывалась. Бабушки нет уже много лет. И хотелось бы, конечно, их найти, но, наверное, это не совсем реально. Вот и навеяло такие воспоминания. Поэтому я сейчас вот этот кусочек вставлю туда, чтобы вы поняли, что за медведь и о чем речь. А дальше моя фотография на выпускном альбоме тоже попалась. Такая ностальгия. Что делать?